Дай. Что, помочь? Пускай сам. Что он хотел? Это ебался. Вот мотик один отдыхает нормально. Все, погнали. Доказательства. Это кто? Это кошка. Это тигр? Это тигр, да. Да? Да. Недавно покакал. Недавно, походу. А, шерсть, видишь? Но. Шерсть какие-то эти колючки. И так если присмотреться где-то, можно следы увидеть, если на сыром где-нибудь. Мы сейчас лед на льду не увидим. Видишь, блядь, как зрение охотника, моментально. Да нет, давай здесь оставим. Прыг сразу, как на коня, и полетел. Вот, без колонки. Водопад Макаровский. Ну что, ребятки, расскажите. Шикарный вид. Не, обалденно, очень красиво. Молодец, что свозил, Коля. Ой-ой-ой, дай бог тебе. Это он отпугивает.